Друзья, всем привет! И сегодня я вам покажу, как сделать мега-пушку с помощью команды, точнее пушку ТНТ. Так, видим такую команду. Симон Майнкрафт ТНТ и 3 штучки. Теперь берем не импульсный, то есть не, вот, да, вот это вот берем цикличный, тут берем безусловный, тут нужен сигнал. Готово. А теперь ставим кнопку, ребята. Подождите. Так, ставим кнопку, нажимаем на нее. И все, посмотрите, это просто бесконечная ТНТ-пушка. Ну что ж, ребята, а на этом все. Всем удачи и всем пока.